Если вы все еще считаете, что ходить в музей скучно и старомодно, то сильно ошибаетесь. По всему миру можно найти самые необычные музеи. От музея лапши быстрого приготовления до музея канализации. Есть даже музей разбитых сердец. Уж в этих музеях впечатления гарантированы. Традиционные музеи тоже не отстают по этой части. Сегодня мы хотим рассказать о том, как они обретают новые дыхания и как музейные артефакты становятся звездами. Музей Гугон, также известный как Запретный город, пожалуй, самый посещаемый музей в Китае. Здесь можно не только познакомиться с бытом императорского дома, но и узнать историю двух династий Мин и Цин. Запретный город можно разделить на две части – административную и жилую. Во внешней части император принимал аудиенции, занимался государственными делами. Там же проводили торжественные церемонии. Внутренняя жилая часть является покоями императорской семьи. На территории дворца в 720 тысяч квадратных метров насчитывается 18 миллионов реликвий. Многие экспонаты позволяют понять уклад жизни и мудрость наших предков. Это культурное наследие продолжает наставлять и вдохновлять нас и по сей день. Дизайн медалей зимних Олимпийских игр 2022 года в Пекине был вдохновлен старинными китайскими регалиями и из яшмы. Один из прототипов олимпийской медали найден на раскопках Линдятан в провинции Анхуй на востоке Китая. Диск из двух соединенных между собой колец был изготовлен более 5000 лет назад. Он наглядно отражает философию наших предков, мысль о единстве человека с природой. Кроме регалий, получившей свое второе рождение благодаря зимней Олимпиаде в Пекине, в раскопках Линдятан было найдено большое количество изделий тончайшей работы. Исторический комплекс Линдятан был открыт в 1985 году. Китайские археологи обнаружили на этом месте руины крупного поселения эпохи неолита. Его возраст от 5300 до 5800 лет. Все больше музеев внедряют новые технологии, будь то виртуальная реальность или искусственный интеллект. Это делает экскурсии более увлекательными и познавательными. Музеи в Китае не только берут на вооружение новые технологии, но и активно создают свои мерчи. Предметы или изображения, которые становятся символом музея и затем продаются как сувениры. Ну а наиболее продвинутые участвуют в самом популярном шоу в стране – новогоднем гала-концерте. В 2022 году загадочный артефакт культуры Сансиндуй с тысячелетней историей появился в танце «Золотая маска» на главной сцене страны. А во время новогоднего концерта в 2024 китайские актрисы исполняли песню в народных костюмах разных эпох. С помощью спецэффектов традиционные узоры были оживлены. Создатели номера собирали эти узоры из археологических экспедиций в разных провинциях Китая, показывая богатейшее культурное наследие страны. А чтобы узнать, как общались и взаимодействовали друг с другом наши предки, создаются совместные международные проекты в области археологии, охраны и реставрации культурного наследия. Важная часть этой работы – музейные обмены. В прошлом году на саммите Китай-Центральная Азия был достигнут ряд соглашений о сотрудничестве в этой сфере. О музеях у себя на родине расскажут мои коллеги. Музей – настоящая сокровищница самых древних артефактов и реликвий, которые хранят в себе глубокую историю наших предков, где, как ни в музее, можно по-настоящему окунуться в прошлое государства, узнать много загадочных вещей, изучить тонкости искусства и открыть для себя много нового. Национальный музей Республики Казахстан хранит множество артефактов и эксклюзивной информации касательно наследия населения казахских степей. Также экспозиции знакомят посетителей с шедеврами древнего искусства Востока и Запада, появление которых является результатом культурного, торгового и духовного взаимодействия кочевого мира с земледельческими народами Евразии. Национальный музей Республики Казахстан – это образец современного историко-культурного центра, который соответствует всем современным стандартам музейного дела. Сейчас в фонде Национального музея свыше 200 тысяч единиц хранения, из которых львиная доля свыше 170 тысяч единиц хранения – постоянный фонд, тогда как временный фонд составляет свыше 45 тысяч единиц хранения.
Гордость национального музея и самый известный символ страны – золотой человек. Это уникальная археологическая находка, получившая свое название неспроста. Знатный юноша, вождь кочевых саков, живших на территории Казахстана примерно 2200-2300 лет назад, был найден выдающимся археологом-ученым Кемалем Акишевым. Золотой человек – уникальная находка, которая представляет собой целую этнокультурологическую коллекцию, состоящую из 4000 предметов искусства, выполненных в скифо-зверином стиле. Это настоящие памятники письменности, предметы вооружения и быта, одежды, головного убора и обуви. Кроме того, в музее хранится очень много экспонатов, описывающих историю жителей Великой Степи и их взаимоотношения с другими народами. Мы посетили зал, в котором хранятся предметы, свидетельствующие о тесных торговых отношениях между нашими предками и жителями Китая. Благодаря выгодному географическому положению Казахстана он расположен в центре пересечения важнейших маршрутов Великого Шелкового пути, что, конечно, способствовало постоянным культурным и этническим контактам с другими населениями. Торговый путь соединял множество народов, был тем самым мостом, который создавал благоприятные возможности для взаимообмена, развития торговли и установления взаимовыгодных отношений. Так, к примеру, о том, что между Казахстаном и Китаем издревле были установлены дипломатические связи, свидетельствуют любопытные находки. На территории нашей страны были обнаружены шелковые изделия, изящные зеркала, монеты, украшения, посуда и другие предметы быта, изготовленные в Поднебесной. В Национальном музее Республики Казахстан этим находкам посвящен целый зал. Наше государство объединяет общая история, и сейчас предпринимаются все меры для того, чтобы поддерживать и укреплять дружественные отношения. Конечно, нельзя не упомянуть и современные проекты. 2024 год объявлен годом казахстанского туризма в Китае. Несомненно, в рамках этого будут проведены масштабные мероприятия, крупные туристские выставки, гастроли творческих коллективов, которые покажут и расскажут о нашей стране много интересного для соседей. Национальный исторический музей – одна из главных достопримечательностей Бишкека и один из крупнейших музеев Средней Азии. Расположен в центре столицы Кыргызстана на площади Алату. Пятиэтажное здание занимает площадь 8000 квадратных метров. В музее 44 тысячи предметов основного фонда и 90 тысяч экспонатов. Многие из них включены в список всемирного культурного наследия. Музей основан 9 декабря 1925 года как первое научное учреждение Кыргызстана. Создание этого музея послужило главной причиной для систематического изучения истории и природы Кыргызстана. Каждый этаж тематически разделен. К примеру, на третьем выставлены экспонаты каменного и бронзового веков, найденные на территории современного Кыргызстана. Вместе с этим есть и предметы, отражающие кочевую культуру тюркских народов, также период кыргызского великодержавия. Здесь для широкой публики представлены каменные изваяния, глиняная посуда, котлы, предметы погребального инвентаря, боевое оружие и другие археологические находки тех веков. На 4-м этаже посетители могут ознакомиться с колоритом кыргызского народа. Это традиционная одежда, юрта, оформленное жилище кочевых кыргызов, предметы быта, кинжалы, мечи и традиционные музыкальные инструменты, такие как герней, сурнай, сывызгы, джетиген, комус, чопочор, темир, оскомус и другие. На 5-м этаже исторические инсталляции отражают советский период от становления как государства вплоть до развала. Здесь можно проследить, как зарождалась и менялась кыргызская письменность в 20-м столетии, как прошлого, национальное освободительное восстание и другие значимые события прошлого века. Народ, не знающий своего прошлого, не имеет будущего, поэтому приобщаться к искусству и истории не только надо, но и полезно, вне зависимости от профессии, расы, национальности и вероисповедания. Есть такое отличное понятие, как культурная дипломатия, которая, кстати, во многом связывает отношения Узбекистана и Китая. И с уверенностью можно сказать, узбекско-китайскому диалогу более 2500 лет. Мархаматский район Андижанской области, историко-археологический памятник Минг-Тепа с 2012 года, группа китайских и узбекских археологов уже 5 раз проводили здесь раскопки. Результатом раскопок стали свидетельства того, что более 2000 лет назад город Минг-Тепа был не просто временной гарнизонной крепостью кочевников, а полноценным государством и, более того, самым крупным в Ферганской долине. Китайская академия социальных наук совместно с
Институт археологии Узбекистана и Академия наук Республики Узбекистан договорились и начали в 2013 году первое исследование, который дал богатый материал. В фонде Государственного музея истории и культуры Андижанской области хранится более 156 тысяч экспонатов, 40 тысяч из них являются археологическими находками. В сотрудничестве с китайскими археологами на памятнике Минг-Тпе уже несколько лет ведутся раскопки в музее, создана научная лаборатория для найденных там предметов, проводятся научные исследования экспонатов, осуществляется реставрация найденных артефактов. На основе найденных совместно с китайскими археологами артефактами на памятнике Минг-Тпа была организована выставка «Великий шелковый путь». Еще несколько адресов узбекско-китайского научно-исторического сотрудничества: Сурхандарья и Самарканд. Сегодня здесь действует международная экспедиция Узбекистан-Китай, в рамках которой проводится совместное исследование древней человеческой культуры и окружающей среды в Сурхандаринской, Кашкадаринской и Самаркандской областях. В 2019 году в ходе визуальной разведки мы нашли памятник Чинор-Депо. Сейчас совместно с Самаркандским институтом археологии ведем глубинную разведку, в процессе которой раскопали 4 культурных слоя и нашли несколько захоронений. При дальнейших раскопках, думаю, будут найдены другие культурные слои. Вот такие проекты сотрудничества в поисках ответов, тысячелетней истории Узбекистана и Китая, а также тех моментов, когда летопись стран соединялась. В преддверии Международного дня музеев, который отмечается ежегодно во второй половине мая, мы хотели бы рассказать вам об одном из главных культурных центров Туркменистана – Государственном музее Государственного культурного центра страны, привлекающий ежегодно множество посетителей со всего мира. Его официальное открытие состоялось 12 ноября 1998 года. Музей соединил в себе фонды нескольких музеев столицы – исторического, этнографического музеев, музея изобразительных искусств. В эпоху цифровых технологий Государственный музей шагает в ногу со временем, предлагая своим посетителям уникальную возможность виртуального путешествия по залам музея, не выходя из дома. Помимо основного здания в состав Государственного музея входит и Национальный музей туркменского ковра. Там предоставлены уникальные образцы коврового искусства, созданные на протяжении веков искусными мастерицами Туркменистана. Особую гордость музея составляет ковер под названием «Альтынасыр», созданный в 2001 году, занесенный в Книгу рекордов Гиннесса как самый большой ковер ручной работы в мире. Государственный музей Туркменистана по праву считается одним из главных музеев страны, где каждый может открыть для себя богатую историю, самобытную культуру и неповторимые традиции туркменского народа. В каждом городе есть музеи, которые олицетворяют страну и ее культуру. Музей становится центром притяжения от туристов. Сегодня музей – это далеко не скучное место с ограниченным числом экспонатов. В Азербайджане можно увидеть самые разнообразные музеи. Пожалуй, один из известнейших – культурный центр Гейдара Алиева. Это мощное и очень необычное строение включает в себя аудиториум, музей, выставочные залы и административные офисы. А проект здания был разработан ирако-британским архитектором. В 2014 году культурный центр Гейдара Алиева был признан лучшим зданием в мире. В проекте не было использовано ни одной прямой линии. Волнообразное строение олицетворяет собой бесконечность. В центре Гейдара Алиева есть несколько выставочных залов. Выставка «Шедевры Азербайджана» и проект «Мини-Азербайджан», экспозиционный зал «Добро пожаловать в Азербайджан» и многие другие. Второй, не менее известный музей – Азербайджанский национальный музей Акавра. Он был создан в 1967 году. Сегодня музей превратился в научно-исследовательский и культурно-образовательный центр. В настоящее время Азербайджанский национальный музей ковра хранит огромную коллекцию предметов материальной культуры Азербайджана, прежде всего ковров, ценнейшего наследия азербайджанского народа и азербайджанской культуры. Бывшая резиденция шекинских ханов ныне музей. Этот статус дворец получил еще в советское время. Дворец шекинских ханов построен в XVIII веке. Общая площадь дворца 300 квадратных метров. В центре расположено огромное окно-витраж. Дворец шекинских ханов привлекает внимание путешественников уже на протяжении нескольких столетий. Еще один необычный музей в Баку – музей миниатюрной книги. С 2014 по 2016 годы музей был внесен в Книгу рекордов Гиннесса. Большую часть коллекции составляют книги форматом менее 76 мм на 76 мм. Кроме перечисленных ранее музеев, в Азербайджане есть и десятки других. Например, Национальный музей Азербайджана, музей Акара
Сураханы, историко-этнографический музей, Национальный музей искусств, музей современного искусства. Но, как говорится, лучше один раз увидеть, чем 100 раз услышать.